Фокус– это самый ценный ресурс. Если быть точнее, не просто фокус, а время, проведенное в фокусе. Да? То есть говорят, время– самый ценный ресурс. Да? Но на самом деле даже не время, а время, которое проведено в фокусе. Есть много времени, которое мы провели бездарно. Да? То есть просто слитое в унитаз. Но время в фокусе– это самое ценное. Но самое ценное, когда вы передаете ваш фокус на команду. Да? То есть вы передаете это через школу управления, через совещание. Вот, когда это фокус, это когда время ваше и вашей команды проводится максимально эффективно. То есть на один человека час, да, то есть максимальная польза. Первое, да, что нужно добавлять фокуса, личный, сейчас про личный фокус, да, это убрать лишние звуки. Вот если вы работаете, да, то есть лучше убрать лишние звуки, там возьмите, не знаю, наушники с шумоизоляцией, да, там, ну вот, чтобы вас ничто не отвлекало. Лишние звуки, они очень сильно рушат фокус, потому что ваш мозг, вместо того, чтобы обрабатывать то, чем вы заняты, да, он еще там, если слушает какой-то разговор, он его слушает, да, и вычислительные мощности тратятся на его распознавание. Даже если вот кто сидит, жвачку жует, да, и слушает, да, вы уже вычислительные мощности вашего мозга тратятся на поддержание этой активности жевания жвачки. Да. Попробуйте, я не знаю, там, вот делать какое-нибудь там, не знаю, такое движение, где требуется концентрация, да, то есть которое не на автоматизме, а которое требует концентрации. Вы будете запинаться в словах. Кто попробует вот, поговорить по телефону в легкой прогулке, когда легкая прогулка, у вас лучше получится фокусировать мысли, да, то есть лучше фокусировать мысли. Но попробуйте идти быстро, вот именно быстро, у вас уже большая будет отъедаться часть вычислительной мощности, чтобы поддерживать быстрый ритм. Вот попробуйте, вы будете идти быстро, вы будете во время быстрой ходьбы, такой вот именно вот в напряжке, да, не из-за того, что вы задыхаетесь, вы просто будете хуже соображать. Кусок вычислительных мощностей отъедается. Да, оперативка отъедается ваша. Попробуйте почитать книгу, если в метро рядом кто-то разговаривает. Да? И вы понимаете этот разговор, да? Все, там, в кафе пришел почитать книгу, и там кто-то рядом болтает, да, и я слышу этот разговор, все, я не могу сфокусироваться, да, у меня прям отъедается, да? Поэтому это ваш фокус, да, и для того, чтобы быть эффективным, а из этого и состоит вот это вот здесь и сейчас, ваша жизнь, это и есть ваша жизнь, то, что вы здесь и сейчас, ваш фокус, который именно сейчас. Фокус это луч внимания, который вот направлен, да, то есть стеклышко, да, вот здесь. Именно когда мы в фокусе, да, этот луч, он прожигает реальность. Он прожигает эту реальность, и мы способны, ну, добиваться каких-то результатов. Если у нас расфокусирование, да, то есть, то мы как бы вроде кажется, что мчимся на коне, да, вроде бы что-то там делаем, но мы просто по кругу бегаем, да, то есть вот если фокус, мы стеклышко вот так вот, даже оно чуть-чуть расфокусировалось, вроде тепло, но дыма нету. Оно реальность не прожигает, да, то есть вы просто топчетесь на коне. Ой, на коне топчетесь. На месте топчетесь, это бесполезно. Вы должны всегда находить 4% действий, которые дают максимальный результат, и быть вот здесь. И добиваться, чтобы точно так же ваши сотрудники, каждый вот был в таком фокусе. Да. Это и есть работа управленца. Сделать так, чтобы каждый ваш сотрудник знал свои 4% действий, самое главное, и реально был этим занят. Именно для этого вы проводите совещание, чтобы вся ваша компания делала свои 4% действий. Вот они просто какие-то красивые процессы. У кого-то это перепрозвонить свою старую базу, всю лично, и спросить, что с вами. Это реально ваши 4% действий.